Надо мной мириады скучающих звезд, и минуты бушующей тиши. Грусть моя заблудилась в пристанище грез, и я слышу, я что-то слышу. Этот случай похож на безликий покой, будто смерть, что собой убита. Будто мастер, узнав свой душевный зной, убивается с Маргаритой. И я слышу энергию жуткой природы, я слышу, хоть уши отрежь, но в сюжете моем знаю много исходов. И один перейдет рубеж. На открытом пространстве двуликих теней, а вдали горы круче и круче, в небе звездочка молвит, всего ценней слушать это чудное беззвучие.